в Рождество. Все немного волхвы, в продовольственных слякоти давка, из-за банки кофейной халвы производят осаду прилавка, грудой свертков навьюченный люд. Каждый сам себе царь и верблюд, сумки, сетки, авоськи, кульки, шапки, галстуки, сбитый на бок, запах водки, хвои, трески, мандаринов, корицы и яблок, хаос лиц и невинно тропы, Вифлеем из-за снежной крупы. И разносчики скромных даров в транспорт прыгают, ломятся в двери, исчезают в провалах дворов, даже зная, что пусто в пещере, ни животных, ни яслей, ни той, над которую нимб золотой. Пустота, но при мысли о ней видишь вдруг, как бы свет ниоткуда, знал бы Ирод, что чем он сильней, тем верней, неизбежнее чудо, постоянство такого родства, основной механизм Рождества. Валит снег, не дымят, но трубят трубы крови, все лица как пятна, Ирод пьет, бабы прячут ребят. Кто грядет, никому не понятно, мы не знаем примет, и сердца могут вдруг не признать пришлеца. Но когда на дверном сквозняке из тумана ночного густого возникает фигура в платке, то младенца и Духа Святого ощущаешь в себе без стыда, смотришь в небо и видишь.